Всем привет! Меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Какие же охотницы есть вокруг вас? Кто же они? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы пребываете. Вот вы такой человек, который, знаете, вот вы живете абсолютнейше душой, сердцем, да, вот вы как-то в отношения, вот вы вступаете по жизни абсолютно без логических каких-то расчетов, без какой-то выгоды. Вы очень искренний человек и по жизни, поэтому, ну, довольно часто вы страдаете от этого. Ну, есть какая-то такая детская наивность, что ли. Вы очень широкая такая открытая душа, вы гостеприимный, вы человек, который готов, ну, сорваться и помчаться на помощь, да, вас даже не надо просить об этом. Вы сами чем можете, тем поможете. Но сейчас я не могу вам сказать, что у вас очень счастливый такой период жизни. Почему он несчастливый? Давайте смотреть. У вас по жизни вот как-то вот не везет с женщинами. У кого-то это с одной не везет, у кого-то уже дважды, трижды, да, у всех по-разному будет проигрываться. Вот как-то женщины попадаются очень неискренние. Женщины у кого-то лживые, у кого-то изменяют, да. И у вас в конце концов сформировался такой вот образ, что все женщины лживые, что все женщины, может быть, там гулящие, да, есть своего рода недоверие. И может даже появляться мысль, что, а может быть, мне пожить одному. Я не скажу, что вам прям супер-пупер так хорошо одному. Есть свои моменты, есть и свое отчаяние, есть и боль от обманутых надежд в вашей жизни. Но вот после того, что вы пережили, вот женщина я имею в виду, вы вот реально начинаете задумываться, а нужно ли строить новые отношения, тем более жениться, да? У некоторых может даже проигрываться такая ситуация, что о женитьбе вы думаете как о каком-то кошмаре, упаси Господь, да, вот, Боже упаси, жениться еще раз. Ну, то есть такой очень и очень сильный осадок. Вы человек, который довольно такой, вы умелый в своем деле, вот чем вы занимаетесь, да. Вы учите других, вы всегда готовы прийти на помощь. И вот если даже коллеги в чем-то плохо разбираются, может быть, что-то не понимают, да, особенно если там новички приходят, вы с легкостью всем помогаете. Ну, такой вот вы, добрая, чистая душа, безотказная. Но все равно, вот как-то, знаете, в жизни у вас, ну, мрачновато. Вот мрачноваты. Я не вижу какого-то драйва, я не вижу каких-то бурно кипящих страстей, я не вижу любви рядом, да. Ну, как я уже и сказала, вы в размышлениях, а надо ли это вам, да. Даже, даже те, кто, допустим, давно разошлись, может еще проигрываться такая ситуация, что вы уже привыкли быть один. Вы еще допускаете, что можно там отношения завести, но это максимум, да, встречаться там 2-3 раза в неделю, это максимум, что можно. Вот как-то на совместное проживание вы не очень и настроены. Но есть такой, ну момент разочарования в женщинах, такой глобальный. Жизнь такая, ну, неразнообразная, что ли. У кого-то это может быть дом-работа, да. Нет особых таких всплесков радости, нет особых таких, знаете, эмоций, какого-то адреналина, кипящих страстей тем более. Но есть очень остро такой глобально стоящий момент, глобально стоящий вопрос вот именно личной жизни. Давайте-ка посмотрим. Кто же за вами охотится, да? Что же это за женщины и почему они охотятся? Вот смотрите, вокруг вас есть много женщин, причем это разных возрастов, блондинки, брюнетки, абсолютно разные. Вы прекрасно отмечаете, да, вот про себя, что вот та симпатичная и та симпатичная, ну как-то, ну не ёкает вообще, от слова совсем.
Да, вы отметили, ну просто как мужчина, да, так зрительно оценили. Может быть, там с кем-то даже пофлиртовали, подмигнули, улыбнулись. Но это всего лишь такая игра. Вот не хочется реально впускать вам никого в душу. Плюс вот вы считаете, что они все такие вот, ну реально игроки, вот женщины. Я имею в виду притворщицы. Вот вы им не верите, не доверяете. Женщины, они довольно неплохие вокруг вас, разных возрастов, разных статусов женщины. Но вы абсолютно вот не готовы. Вот вы, как вот эта вот колючка, да, вот костюм, вот как колючка, вы настроены к женщинам. Да, можно хотеть, можно на уровне мыслей, желаний просто хотеть чего-то, да, думать, может быть, о женщинах, но особо ничего не делать. Причем здесь такая ситуация проигрывается, что и самому вам, ну, я не скажу, что вам безумно комфортно. Знаете, это такая ситуация безысходности. Когда опущены руки, ну, не в том плане, что у вас депрессняк, нет, у вас нет депрессняка. Просто разочарование, вот именно обманутые надежды, да, когда вы думали раньше будете жить долго и счастливо с одной женщиной, то этого не случилось. И сейчас просто вот такое состояние у вас, что и одному вроде бы так плоховатенько, хреноватенько, но и женщин вы побаиваетесь пускать в свою жизнь, несмотря на то, что у вас их, ну, полно вокруг. У вас есть женщины, я вам скажу, что те, которые хотят быть с вами, женщины, которые кто-то хочет серьезных отношений, кто-то хочет повстречаться, зароманить, да, давайте будем смотреть еще, что это за женщины, для чего вы им нужны. Да, вот сейчас вы абсолютно настроены побыть одному. Вот охотницы есть, в вашем окружении есть охотницы, причем, еще раз говорю, абсолютно разного типажа. Но вам сейчас, вот знаете, наверное, комфортнее уже где-то там закрыться, да, дома, особенно после трудодня, когда уставший, побыть одному. Кто-то, может быть, телевизор просто посмотрит, кто-то любимым делом займется, да. Ну вот я не вижу таких бурных желаний у вас, вот реально кого-то завоевывать, за кем-то бегать, да, вот суетиться. Плюс еще может быть финансовый вопрос, потому что вы прекрасно отдаете себе отчет, что это и финансовые затраты, да. Просто так с женщиной не будешь постоянно гулять в парке, хотя бы в кафе сходить, и то для этого нужны финансы. Так, будут ли они как-то вас атаковать, эти женщины, или нет? Вот знаете, они изощряются уже давно вокруг вас. И так, и сяк, они и флиртуют, и подмигивают. Вы это замечаете, либо же не хотите замечать. Напишите, кстати, в комментариях, замечали вы флирт женский или нет. Но вы вот почему-то это рассматриваете, что это все чепуха. Какую-то женщину вы воспринимаете, что вот она мне внешне не нравится, да, ну то есть вы ищете всякие отговорки. Вы под любым предлогом не хотите вступать с ними в романтические отношения. Это на самом деле, ну так вот печалька, потому что здесь такой момент может быть, именно вот чисто психологически, я как психолог вам объясняю в который раз. Это не значит, что все женщины попадаются и вокруг, которые ходят только плохие. У вас просто вот из-за вашей психотравмы, которая у нас в начале, вот, да, которую я описывала, рассказывала, вот такой вот своего рода психологический барьер вы ставите. И поэтому для вас будет любая женщина, она хоть чем-то, но она не такая. Это как защита, понимаете? Это защита от измены новой. Это защита от предательства, защита от вот этих всех ваших страхов. А вдруг то, а вдруг это, да? Поэтому намного проще. Вот наш мозг так устроен, что намного проще для себя вот решить, что
это слишком толстая, это некрасивая, это еще какая-то, понимаете? Хоть на самом деле, может быть, ну, как такового и нет ничего плохого, да, может быть, вы даже преувеличили какие-то ее качества или там недостатки, да. У страха глаза велики, как говорят. Может быть, эта женщина и совсем и не толстая, а вы для себя все, она мне фигура не подходит, она мне еще чем-то не подходит. Наш мозг так реагирует именно на страхи. Поэтому те из вас, кто, может быть, и хочет, более-менее хочет, да, я имею в виду, потому что все разные, расклад общий. Может быть, вы уже через какое-то время, да, решите, что да, все, пора, я готов, надо пробовать новые отношения, то я вам скажу, что все-таки обращайте внимание на тех женщин больше, которые сами вот подают какие-то знаки вам. Может быть, кто-то флиртует, кто-то подмигивает, кто-то старается вот даже на работе, может быть, попасться вам на глаза часто. Хоть и говорят, что на работе романы лучше не устраивать, но все равно как-то вот тренируйтесь, да, тренируйтесь влюбляться, что ли, да, оно как-то странно звучит, но тем не менее, вот после таких вот тяжелых разрывов, но это на самом деле очень непросто вступить в новые отношения. Да, кажется, а что там такого, ну чепуха, да, познакомился и флиртуй. Нет, когда внутри есть блок, а психологический блок, барьер этот, это очень серьезная штука. И она может останавливать, и останавливать хорошо, под разными предлогами, я еще раз говорю. У страха глаза велики. Мы припишем еще те качества человеку, которых у него и нет. А мы припишем только, чтобы так вот отгородиться от него. Понимаете как? Поэтому, ребят, надо как-то оттаивать, что будет дальше все-таки в личных отношениях. Сейчас коротко коснусь. У вас будет женщина, не переживайте, у вас обязательно, даже ребенок у некоторых может проигрываться. Женщина тоже разведенная, скорее всего, блондинка, то есть проигрывается. Хотя до нее я вам скажу, что вы переберете некоторых женщин. Вот все равно вы попытаетесь повстречаться и с блондинкой, и с брюнеткой. Ну, это я не говорю в том контексте, что будете спать со всеми подряд. Нет, это будут какие-то небольшие знакомства. Пусть там, может быть, 2-3 раза вы повстречаетесь. Да, это могут быть просто платонические встречи. Это могут быть какие-то даже романтические встречи. Ну вот, ну если не ёкает, ну вы себя не заставите в конце концов. А вот с этой женщиной у вас все сложится как раз вот такое, как семья, потому что, ну и ребенок, то есть это либо гражданский брак может быть, либо даже официальный. Женщина моложе вас, худощавая, такая степенная. Женщина, она по психотипу, знаете, она больше подходит к таким, которые вот домашние, добрые, верные, вот надежные, да. Это очень такие порядочные, скорее, женщины. Это не гулящая она абсолютно, абсолютно. Поэтому, ребят, вот как-то так коротко я сегодня коснулась этих моментов. Да, охотниц вокруг вас много. Еще раз повторюсь, есть женщины, которые хотят с вами зароманить. Они пытаются, флиртуют. Но вы то ли не хотите пока замечать, то ли не замечаете, потому что вот блок ставите. Но в вашу жизнь все равно чуть попозже, но придет та самая любовь, та самая семья, даже ребенок может проигрываться. Поэтому ждите, верьте, надейтесь, и будет вам счастье, чего я вам всем желаю. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и всем пока!